But in this particular case, Но вот в этом случае, который рассматриваем, he's referring to a couple where the wife has become a Christian. он обращается к семьям, где жены стали христианками. And the advice is that if any obey not the word, И ему совет, что если кто-либо не покоряется слову, now it's obey the word, not obey the wife. и это значит действительно покоряться слову, не жене. Remember to not read in what isn't there. И, пожалуйста, не старайтесь внести в текст то, чего там нет. We're not talking about a woman who's trying to make her husband believe something or do something. Мы не пытаемся говорить о женщине, которая пытается заставить мужа что-то сделать или во что-то поверить. Her concern is bringing him to repentance. Ее забота – это привести его к покаянию. The challenge here is that they also may, without the word, be won by the behavior of the wife. Чтобы они житием жен своих без слов приобретаемы были. It's still the same principle that we've looked through in the previous chapter. Один и тот же принцип мы смотрим и в предыдущих главах.